На улице гром гремит, земля грохочет. Дождь, осень прямо. Молния сверкает. Такой, знаете ли, релакс. Да. Сейчас еще шаровая молния ко мне залетит. А вы боитесь шаровую молнию? Молния сверкает. Вот это красота. Ну вот и все, дождик успокаивается. Тише стал. Муська, там дождь идет. Мы Муське манишку подстригли. Видите? Манишку подстригли. Она у нее была более длинная. Она сейчас линяет. И уже там. Мама! Караул! Даже Муся услышала гром этот. И эту молнию. Да, Муська? Да? Муся любит дождик. Наблюдать за дождиком. Как хорошо сидеть дома. Когда дождик идет. Просто прекрасно. Муся моется. Такая идиллия, знаете, сидим дома с Мусей вдвоем. На улице дождик, гром, молния. Муся себе моется. Хочет быть чистой, красивой, опрятной кошкой. Все, конец дождю. Конец дождика. Но гром еще гремит. Опять дождик. Так, ладно, от греха подальше закрою я это окно. Ну его. Там уже и посветлело. Наверное, сейчас уже и солнышко выглянет. Каштаны у нас, видите? Каштан. Прям урожай каштанов. Гуркоча. Грозный гром. Шел второй день дождливой погоды. На улице второй день продолжает идти беспробудно дождь. Сегодня, кажется, 26 июля. И холодно, меньше 20 градусов. Холодина из окна тянет холодом. 6 дождик. Кап-кап-кап-кап-кап. Ну, с крыши капает. Такая погода.
Герань моя продолжает цвести.